Добрый день. Профессор Колбун Николаевич, меня спрашивают о наиболее впечатляющих результатах информационно-волновой терапии, автором технологии которой я являюсь. Это сложно сказать. Это другая медицина, это другое управление физиологическими процессами организма. Сказать однозначно, ведь для кого важен там результат, для кого там, ну, наверное, наиболее впечатляющие результаты это лечение иммунодефицитных состояний. Это ВИЧ-спид так называемый, это гепатиты, это полирезистентный туберкулез, онкология и вот такие самые тяжелые, но их еще 40 есть заболеваний, которые дают как бы серопозитивную реакцию на присутствие ВИЧ в организме, и мы их тоже успешно лечим. Это с такой точки зрения, вот это впечатляющие результаты. Но разве менее впечатляющие результаты, если мы говорим, что можем отменить 60-70% операций, зависит от того, когда начать, я имею в виду опухоли у женщин, фибромиомы, мастопатии, у мужчин аденомы. Это ведь тоже впечатляющие результаты. А разве не впечатляющие результаты, когда мы в педиатрии различные заболевания у детей лечим с эффективностью 95% без единого медикамента. И это впечатляющие результаты. А результаты для людей пожилого возраста, у них много болезней, а мы полифункциональная технология, то есть мы выступаем так, как нужно организму в данный момент, нужно сосудорасширяющее действие, нужно обезболивающее действие, нужно антистрессорные действия и любое другое, которое требует организм в данный момент. Поэтому это другая медицина. Под можно сказать так: жизнь – триединный процесс: обмен веществ, энергии и информации. Нарушение обмена веществ Нарушение гомеостаза, болезнь дают вещество. По такому пути идет медицина. А мы работаем с информацией. Второй принцип я не разбираюсь, обмен, обмен веществ, энергия. Энергия это пища, вода, то, без чего мы, энергетика организма не работает, мы обязаны. Кушать, обязаны пить, обязаны дышать и так далее. А информация, я просто скажу, мы с вами общаемся сейчас слово, вы меня понимаете, мы с организмом общаемся шепотом электромагнитных волн. Шепотом подчеркиваю, потому что наша технология это не технология воздействия на организм. Мы противники воздействия на организм. Это технология сотрудничества с организмом. Спасибо за внимание.